Представляем вам свой перевод на русский язык ролика с канала Crescent Industries. Спасибо каналу Crescent Industries за отличное видео. Сегодня мы рассмотрим некоторые из наиболее распространенных дефектов литья под давлением и решения, которые можно применить для стабильного производства высококачественных деталей. Вероятно, самый обычный дефект литья под давлением – это облой, который представляет собой тонкий слой пластика, выходящий за пределы формообразующих полостей пресс-формы. Обычно вдоль линии разъема, где две половины пресс-формы смыкаются. Облой также может появиться вдоль штифтовыталкивателей и вдоль любой поверхности, где происходит контакт металла с металлом. Когда этот тонкий слой пластика застывает, он остается прикрепленным к изделию, создавая не только нежелательный внешний вид, но и изменяя функциональность изделия. Облой можно аккуратно срезать с изделия после его получения, но это увеличивает трудозатраты. В итоге наличие облоя может даже повредить пресс-формы в долгосрочной перспективе, что приведет к высоким расходам на ремонт пресс-формы и большим простоям. Следовательно, лучший способ избавиться от облоя – отрегулировать процесс литья под давлением. Сначала мы проверяем давление смыкания двух половин формы, которое обычно измеряется в тоннах или барах. Если применяется недостаточное усилие запирания для пресс-формы, расплавленный пластик при впрыске может легче вытекать за пределы формообразующих полостей. Увеличение усилия запирания может быть самым простым способом избежать облоя. Однако иногда материал бывает слишком жидким. И в таком случае можно понизить температуру плавления или температуру формы для улучшения контроля текучести материала. Конечно, облой также может быть вызван низким качеством или износом формы, которая уже плохо смыкается по линии разъема, или неправильно настроенным впрыском и переходом на выдержку под давлением. Предотвратить эту проблему можно путем регулярного обслуживания и чистки пресс-формы, до того, как это станет причиной данного дефекта. Это, конечно, не все причины появления облоя, но некоторые из самых распространенных. Следующий дефект литья под давлением – недолив. Когда расплавленный пластик не полностью заполняет полость формы, что приводит к получению неполной детали. Как видите, недолив может варьироваться от незаполненных секций формы до очень мелких дефектов, которые сразу можно не заметить. В случае с маленькими деталями, недолив часто является результатом использования материала с высокой вязкостью, что означает, что он плохо течет, особенно в труднодоступные места. В этом случае можно повысить температуру плавления, чтобы материал легче тек. Или использовать совершенно другой пластик с более низкой вязкостью. Недолив также может быть вызван неправильной вентиляцией пресс-формы, замерзанию потока материала, который надо вычищать, или просто недостаточному количеству пластика, поступающему в полости в момент впрыска. Большая часть всего этого связана с процессом литья под давлением, который включает множество сложных переменных. В данном случае можно использовать различные способы впрыска и удержания пластика в форме. Опытные технологи и наладчики способны оптимизировать процесс не только для производства качественных изделий, но и для обеспечения максимальной эффективности производства. Первые два описанные дефекта, возможно, самые распространенные и легко обнаруживаемые. Однако следующие дефекты намного менее заметны, что делает наличие у вас опытного литейщика крайне важным. Утяжины – это локализованные углубления или впадины, возникающие на поверхности изделия после литья под давлением и охлаждения. Обычно вы обнаружите утяжины на более толстых участках изделия, где скорость охлаждения может отличаться. В зависимости от области применения изделия это может быть не так критично и носить лишь эстетический характер. Но чаще всего утяжины являются браком и требуют устранения при литье. Существует множество потенциальных причин и решений, но наиболее распространенные из них включают снижение температуры пресс-формы, поскольку перегретая пресс-форма может способствовать неравномерному охлаждению. Также можно увеличить давление удержания, и если корректировка процесса не помогает, может потребоваться изменение конструкции деталей, а именно уменьшение толщины определенных секций, для обеспечения более равномерного охлаждения и снижения вероятности появления утяжин. Как вы понимаете, изменение в конструкции пресс-формы после ее изготовления может обойтись чрезвычайно дорого. Поэтому изготовителями пресс-форм обычно предлагаются услуги по проектированию, помогая с самого начала разработать оптимизированную литейную форму, которая в конечном итоге будет производить высококачественные и стабильные изделия. Наличие отдельного изготовителя оснастки и отдельного специалиста по работе с оснасткой полностью исключает взаимосвязь между этими двумя процессами и может привести к многочисленным проблемам, избежать которых можно, тщательно выбирая своего партнера по литью под давлением.
Последним дефектом, который мы рассмотрим сегодня, являются подгорание и загрязнение поверхности. Горелый участок, в частности, является результатом перегрева материала, что особенно заметно на белых или прозрачных компонентах. Так же, как ранее рассмотренные дефекты, подгорание может быть устранено путем изменения процесса литья под давлением и корректировки переменных, таких как скорость впрыска, понижение температуры формы, улучшение вентиляции формы и тщательное очищение и обслуживание формы для обеспечения того, чтобы материал не застревал и не горел. Загрязнение изделий может быть вызвано рядом переменных, но для медицинских изделий необходимо использовать чистые помещения классов ISO 7 и ISO 8 и профилактическое обслуживание пресс-форм для снижения вероятности загрязнения и подгорания изделий. Это лишь некоторые из множества дефектов при литье под давлением, с которыми вы можете столкнуться в процессе производства. Однако вы также можете столкнуться с кораблением, линиями течения, пустотами и пузырями, линиями холодного спая, изменением цвета, расслоением, трещинами и многим другим. Как вывод, наличие опытного литейщика и персонала по обслуживанию пресс-форм на вашем производстве действительно бесценно.